Еще продолжение видео по поводу солидблока. Забыл еще рассказать. Такая ситуация, когда едешь по мелкой неровности, происходил такой неприятный, точнее, звук. Источал подвеска, да, и казалось, что, по-моему, думали, что вот этот тут именно верхний солидблок скрипит. Такой сверчащий, как сверчок, правильно его Алексей назвал. Сказал, что это сверчок завелся сзади. Но тоже думали, что этот. А именно вот после того, как заменили солидблок, покачали, причина была именно вот в этом тросике. Что самое интересное, если вот я сейчас вам покажу, показать здесь, вот, отогнуть его, как-то лучше вам, то будет видно именно вот видите, вот место, где-то трет. Тут он как раз на кочках вот так вот тер. И такой именно скрип происходил. И раздавался полностью по кузову. Неприятный на мелких кочках. Похожий на сверчка. Надеюсь, тоже мы, в принципе, сейчас здесь поставим либо проложку какую-нибудь мягкую. Также это все дело замажем, чтобы ничего не цвело, не гнило. И уберем злополучного сверчка. Еще раз пока.